Привет! Сегодня мы сделаем макияж на твое свидание. Знаете, если у меня будет минимум 10 подписчиков, то я начну снимать с микрофоном или с наушниками, чтобы звуки были более точные и приятные. Ну что ж, давай делать тебе макияж на твое первое свидание. Он будет легким, чтобы сильно никого не пугать. Как это бывает у некоторых. Так. Давай сначала увлажним тебе лицо, чтобы было лучше наносить макияж. Готово. Теперь мы давай нанесем тебе блеск для губ. Давай теперь подкрасим тебе реснички. Теперь нанесем тебе стрелки. Не бойся, я аккуратно. Готово. Я тебе только еще